Ух ты! Блядь! Тихо, не ссать. О, скотина, а? Козел, а? Какие номера? 286. Новый год, новые возможности. Ах ты! По очень выгодным ценам. Порадуй близких хорошими подарками. Лидер. Мотель. Сука! Твою мать! Что, совсем что ли? Ты что, ебанутый осел, блядь? Значит, есть замечательная же история о том, как после введения платной парковки на улице, эта улица становилась, внимание, односторонней. Потому что нельзя на узких московских улицах одновременно сделать и платную парковку, чтобы еще ездить. Швидше, дай йому постилку Ісла. Вже краще. Вибачте за технічні неполадки. Постилки Ісла і вираз в порядку. Постилки Ісла швидко знімають запалення, першіння в горлі. На, смотри. Нихера себе! Придурок чи що, блядь?
блядь! Я смотрю, куда он несется. а также управлять деньгами. Я ее назвал Ураганка 3. После нее все, кто были, с мысли сотри. При ее виде Папа Римский изъяснился в матом, мол, да простит меня Господь, но она пиздата. И я прошу сильно, как сильно ударит Тайсон. Не одевайся, тусклый свет. Еще один дебил, блядь. Ох, дебил, блядь. Чтобы сохранить накопительную часть пенсии до конца этого года граждане должны Ну, сука, дебил. в государственном пенсионном фонде или перевести в НПФ. Если решение
дебилы, блядь. Ох, нихуя. Ух ты! Блядь. Тихо, не встать. Что делаете, ребята? Блядь, дебил, ёбаный, блядь! Сучара, блядь! Я смотрю, куда он несется. а также управлять деньгами. Швидше, дай йому посилку Ісла. Вже краще.
кисла. Швидко знімають запалення, першіння в горлі. На, смотри. Нихера себе. Придурок чи що, блядь? О, скотина, а? Козел, а? Какие номера? 286. Новый год, новые возможности. Ах ты. По очень выгодным ценам. Порадуй близких хорошими подарками. Лидер. Мотель.